родному городу с любовью. Стихи поэтов севера об Архангельске. В этом году наш город отмечает юбилей 440 лет. Каждый из нас проявляет любовь к Архангельску по-своему. Кто-то заботится о его внешнем облике, другие воспевают город на Двине в своих стихах и песнях. Все мы очень любим свой город, который, несмотря на серьезный возраст, еще очень молод, и желаем ему процветания. В Соломбальской библиотеке можно познакомиться с книгами об Архангельске, а также с произведениями северных писателей и поэтов о нашем любимом городе. Архангельский север стал второй родиной для Николая Андреевича Журавлева, родившегося в Ивановской области. Привела его в 50-е годы в Архангельск мечта о море, стремление поступить в мореходное училище. И хотя моряком он не стал, подвело зрение, но и уезжать с берегов Двины и Белого моря уже не захотел. Его стихи об Архангельске проникнуты особой лиричностью. Поэт воспевает красоту севера, красоту и величие души поморов. В его стихотворении «Архангельск» есть такие поэтические строчки. «Игрою красок осеян мой город, к высям устремленный, налево синий океан, направо океан зеленый». Поэтические строчки Николая Андреевича о севере заполнены особым теплом, восторгом и светом. Север предстает перед ним в ярком, сказочном облике, как волшебник или чародей. В своих стихах поэт воспевает Архангельск и Северную Двину, называя ее Двиной Северяновной, будто родился я заново, в край своей юности прибыл. Здравствуй, Двина Северяновна, здравствуй, моя неулыба. Норов как был несговорчивый, только с годами отменней. Алостью зорь отороченный стал сарафан твой весенний. Белый кокошник кудрявится, сшитый рукою моряной. Как хороша ты, красавица, наша Двина Северяновна. С Архангельском оказалась связана вся жизнь Вадима Анатольевича Беднова. И эта связь отличается особой прочностью. Его верность родному городу, привязанность к нему, потребность в нем, невозможность жить в любом ином месте говорят многое о личности поэта. Он был верным до конца, ощущал себя не просто жителем Архангельска, а его неотъемлемой частью. Даже уезжать надолго из Архангельска – поэт не любил, его сразу тянуло обратно домой, и об этом говорится в одном из его стихотворений. «Подъезжаю к родному городу, подгоняя мысленно поезд. Подъезжаю к родному холоду и в окно гляжу, беспокоясь. Вот и мост над Двиной, как радуга, осторожнее стук колесный. Не могу уезжать я надолго. Каждый месяц год високосный. Уплыву ли к берегам кисельным я, загляжусь ли на горы золотые, снятся песни наши метельные, ночи летние, молодые. Дома лучше, гласит пословица, подъезжаю к родному городу, подъезжаю к родному холоду, и теплей на душе становится». Соломбальская библиотека предлагает познакомиться и с современными поэтами, написавшими стихи об Архангельске, такими как Сергей Григорьев, Сергей Попов, Наталья Леонович и многими-многими другими. Какие только слова и эпитеты не используют авторы, признаваясь в любви к родному городу, в котором они живут, творят и любят. «Счастье мое белоночное», «Кротость моя белоснежная»,
Город двинских ветров, сердцу милый город. Поэты и писатели сроднились с Архангельском душой. Он стал неотъемлемой частью их внутреннего мира, их судьбой. Читателю остается лишь открыть представленные книги и увидеть наш город совсем другим, необычным, ярким, поэтическим, еще больше полюбив столицу Севера, которая осияна игрою красок.